потому что если уже как бы, ну, с такой точки зрения профессиональной лексикой выражаясь, разбивать аудитории на три: Крым, Украина, мир — это очень разные аудитории сегодня. В Крыму российская пропаганда работает на то, чтобы максимально дистанцировать Украину и Крым. Идет полная дискредитация Украины, внушается миф о том, что Украина — это недогосударство, что украинцы — это те люди, которые забыли про Крым, и власть Украины тоже забыла про Крым. И вообще забудьте, смиритесь и живите себе счастливо в российской действительности. Вот на что направлена стратегия Кремля в отношении Крыма сегодня, информационная. Наша задача — максимально эту дистанцию сокращать. Это невероятно сложно, конечно же, потому что информационный аспект — это не панацея от всех болезней. Да? Мы понимаем, что Украина начинается с документов, например, которые наши граждане хотят получить, сохранить украинские паспорта, или с образования украинского, к которому они все еще стремятся и хотят получать. Поэтому вот решение этих вопросов, оно, конечно же, влияет на информационный аспект. И мы стараемся сегодня эту дистанцию сокращать благодаря нашим коммуникационным кампаниям. В этом году в рамках урядовых коммуникаций, в рамках реализации этой стратегии мы попросили премьер-министра, министров, вице-премьеров, всех тех, кто сегодня принимает решения по Крыму и определяют политику исполнительной власти в Украине, обратиться к Крыму не политическими слоганами, а очень по-человечески. Мне кажется, что эта солидарность, которая сегодня на самом деле есть, как никогда раньше, до 2014 года, да, вот с Крымом, с крымскими татарами в особенности, это очень важно озвучивать, потому что именно вот эти человеческие месседжи, они куда больше сокращают эту дистанцию, чем просто пустые какие-то политические слоганы. Мне хочется верить, что политика Украины, пусть с запозданием, но она двигается, что в этом есть прогресс. Однозначно есть прогресс, потому что, например, крымских татар признали коренным народом. Да? Теперь нужно дать содержание законопроект, который принял парламент, о том, что это за статус такой, как он будет регламентироваться, какое будущее в Крыму. Это как раз то, о чем мы хотели бы поговорить на международном форуме, который стартует Министерство информационной политики в субботу-воскресенье, 25-26 февраля, задача которого — создать такую достаточно серьезную платформу для обговорения не просто факта оккупации и последствий этих оккупаций с точки зрения правонарушений, с точки зрения международного права, а и подумать о будущем. А какое это будущее может быть? То есть уже сегодня мы должны думать об этом. Ну и, конечно же, политический нарратив, как государство должно реагировать. Однозначно государство было не готово ни к оккупации, ни к войне на Донбассе. Но моя точка зрения, что до 2014 года Россия делала все возможное, чтобы Украины в поле как сильного государства не присутствовала. То есть была избрана политика ослабления Украины, и это мы ощущаем, что сегодня Украина только-только, как трехлетний ребенок, учится ходить. Мне верится, и хотелось бы верить, что и тема Крыма, и тема Донбасса, и тема целостности Украины, она будет ключевой и самой приоритетной в Украине, кроме экономических показателей, которые сегодня правительство хочет увеличить. Очень важно, чтобы в Крыму сегодня это видели, чтобы они слышали, что Крым, он все так же присутствует и в сердцах, и в головах у людей, и никто не забыл про Крым. Вторая аудитория, возвращаясь к этой стратегии, это Украина. Это тоже очень неоднозначная аудитория, на самом деле, да. Почти все украинцы, 86%, не сомневаются, что Крым — это Украина. Тут вопрос уже, как украинцы принимают участие в борьбе за Крым. Считают ли они, что Крым нужно возвращать? Если да, то как они считают нужно возвращать? Что они готовы на своем уровне сделать для возврата Крыма? Вот мне кажется, ключевое здесь — это прививать мысль о том, что Украина неподільна, и ее будущее только такое. Ее европейское будущее зависит, ее сила и могущество как держава зависит от ее целостности. Потому что, как по мне, и для меня лично, без Крыма Украины не может быть. Без Донбасса Украины не может быть. Это то, что мы несем сегодня в наших коммуникационных кампаниях украинцам. Помимо этого мы также рассказываем, как сегодня плохо жить в Крыму, что там свободы не осталось, потому что это, наверное, главная ценность, вокруг которой украинцы вообще выстраивают свою жизнь, и украинцам непонятно, как это жить без свободы, как это жить, например, не имея возможности выйти на митинг или публично сказать, что им не нравится власть, или публично сказать, что они думают на этот счет. А в Крыму ведь это невозможно. В Крыму нельзя сказать, что Крым — это Украина. Ты можешь на 5 лет как минимум сесть в тюрьму. И мы пытаемся это нести украинцам, говорить, что это сопротивление. Вот даже в этих условиях оно есть. И чтобы украинцы понимали, тех украинцев, которые по ту сторону оккупации, как им живется без этой свободы. И, конечно же, третья ключевая аудитория — это мировая аудитория.
она важна. Почему? Потому что, как мне кажется, украинский вопрос в целом, Крым, Донбасс, он лежит в очень большой плоскости большой игры, да, России в отношении Украины. И в этой борьбе Украина сама не справится. И мы возвращаемся в студию. С вами Лариса Волошина. И у меня вечерний гость Юсуф Курчи, заместитель министра по вопросам временно оккупированных территорий и внутренне перемещенных лиц. Юсуф, здравствуйте. О чем хочу поговорить с вами. Сегодня на форуме, который был международный форум, посвященный Крым в условиях оккупации, где вырабатывали стратегии, где очень много принималось, где разговор был, в принципе, уже экспертный, потому что в платформах принимали участие политики, иностранные дипломаты. Вы сказали очень интересную фразу, что Киеву необходимо уже сегодня разрабатывать пакет документов для деоккупации Крыма. Я хотела бы спросить, что это за пакет документов, на ваш взгляд? Я имел в виду следующее. Кроме конституционных законов, которые будут определять статус, скажем, территории, как национально-территориальной автономии крымских татар, как статус коренного народа крымских татар, как коренного, нужно очень много, скажем, законодательных актов, которые будут регулировать образование Автономной Республики Крым, которые будут регулировать отношения собственности. Кроме того, естественно, что будет определенный период, скажем, специального администрирования, когда нужны будут именно специальные законы, когда будут работать, скажем, комиссии по примирению или же комиссии по коллаборации, которые будут определять степень вины того или иного участника этих событий, которые привели, тех массовых, скажем, предательств, которые привели к изменению флага над территорией. Привели к оккупации, скажем так. Поэтому этот закон и эти законы и должны будут своим существованием, скажем, создавать ту правовую модель Крыма, которая должна быть готова сегодня, которую не должен пугаться рядовой гражданин Украины, который не по своей вине оказался на оккупированной территории. Но у нас есть сейчас несколько законов об оккупированных территориях. О них идет колоссальный спор. Это закон Сараит, это сейчас Мустафа Наян пишет какой-то закон, есть закон Семенченко. И там тоже я просто вижу, что вопросы как раз по коллаборации, по комиссии примирения, они вызывают колоссальное отторжение. Скажем так, что говорить про законопроекты, которые отправлены на доработку или еще только в процессе разработки, сложно по той простой причине, потому как мы не видим тот текст, который предлагается вынести на голосование. Естественно, будут споры, потому как те процессы, которые сегодня проходят в Украине, они совершенно неоднозначны. Те масштабы, скажем, массы людей, которые подпадают под действие тех или иных законов, они тоже достаточно большие. И любая политическая сила будет спекулировать, скажем, заигрывая со своим железным электоратом, демонстрируя как бы свою а-ля патриотичность. Знаете, я понимаю, что министерство работает в рамках законодательства. И мы говорим постоянно о том, что ваше министерство – это молодое министерство, новое министерство, что не хватает ресурсов. У меня вопрос: у вас полномочий хватает? Наши полномочия, они с самого начала были выписаны в положении о министерстве. Что значит хватает? Для реализации тех функций, которые у нас есть... Тех планов, которые вы перед собой Но, ставите. к сожалению, для планов недостаточно только полномочий. Для планов необходимы еще и ресурсы, скажем, несколько другого рода. Имеется в виду материальная часть. В этом году так случилось, что приоритеты при определении бюджетных заявок, они были, я считаю, справедливо направлены на оборону, на образование, на здравоохранение, потому как это вещи, которые сегодня есть в приоритете. Но это не говорит о том, что мы можем или мы не можем привлекать какие-то ресурсы дополнительно извне. Или мы не имеем возможности привлекать и находить ресурсы внутри страны, в бюджетах других министерств. Мы планируем это делать. Знаете, вот мы послушали Эмине Джибар, она рассказывала о том, что делает Министерство по
информационной политики, я очень давно слежу за статистикой по Крыму, за динамикой. И у нас пока нет статистических данных за этот год, за 2017 год, вот на этот момент. Но у нас есть данные за 2014, 2015, 2016 год, в принципе. Фонд демократических инициатив, это известный социолог Карина Бекешкина, вот они опубликовали отчет за прошлый год, например, и его презентовал Майдан закордонных справ. Я была, знаете, удивлена какими цифрами? Ну, то есть 69% украинцев считают, что Крым – это украинская территория. При этом только 54% украинцев верят, что Крым вернется. То есть мы уже говорим о какой-то вере, да. Потом 16% почему-то украинцев при этом, то есть какие-то цифры такие, считают, что крымчане воспользовались своим правом. И при этом 47% верят, что после деоккупации вопрос статуса Крыма должны решать жители Крыма на референдуме. Мы говорим о каше в головах. Мы говорим о том, что если говорить о ресурсе, который необходим, то это в том числе и позиция общества, да, то есть это принятие тех или иных, каких-то однозначных, принципиальных, ценностных позиций украинским обществом в целом, каких-то таких рамок, которые мы для себя определяем и не переступаем. И я хотела бы просто понять, информационная политика, информационная пропаганда, это в хорошем смысле этого слова. Насколько вообще ваше министерство участвует в разработке стратегий информационных по Крыму, по донесению до украинского общества необходимости принятия таких законов, как о статусе коренного народа, о статусе крымско-татарской автономии, о необходимости поменять, мы уговорили сегодня об этом, поменять в рамках декоммунизации вот этого процесса общеукраинского названия крымских населенных пунктов сейчас. Вы влияете вообще на эту политику? Ну, я начну, наверное, с самого начала вашего вопроса. Но смотрите, для того, чтобы анализировать данные социологических исследований, необходимо иметь всю картину как бы перед собой. Но скажу так, что в 2016 году было достаточно, скажем, или немало исследований, которые, в принципе, данных которые совпадали бы с тем, что сделал институт. Здесь говорится о том, что у нас... Как вот не было за 25 лет построена система такой вот внутренней политики, да, вот как нет ее практически и сейчас. Дело в том, что проблемы регионов были в то время отданы на, скажем, на откуп региональных элит. И в каждом регионе региональная элита воспитывала электорат таким образом, как ей было удобно. И если мы сегодня говорим о 69%, которые говорят, что целостность Украины – это главная ценность. Некоторые говорят или верят, что Крым вернется или не вернется. Вопрос тут не веры, а вопрос ощущения людей, как они воспринимают то информационное поле, которое вокруг нас. Важно демонстрировать Украине не только успехи, скажем, зарубежным партнерам, которые требуют там каких-то реформ. Важно демонстрировать успехи и своему, скажем, народу, своему внутри. Вот, мне кажется, сегодня у нас недостаточно усилий, которые направлены внутрь страны, потому как каждый регион имеет, кроме, скажем, общей картины, то, что творится в стране, еще и собственную картину под собственным соусом, под собственными интерпретациями. Вот. И поэтому, видимо, должна быть строиться отдельная работа, которая направлена и внутрь страны, которая будет объяснять... скажем, практически каждому интересующемуся человеку, что такое национальная территориальная автономия. Почему крымские татары коренной народ такой же, как и украинцы. Почему необходимо в рамках Конституции внести изменения, которые бы обеспечивали бы эти права. То есть эти все процессы, которые никогда не стояли в повестке дня всей Украины, никогда не был, скажем, в дискурсе вопрос территориальной, национальной территориальной автономии, кроме как в Крыму, да? Да. И поэтому тяжело сегодня будет объяснить те или иные решения, которые, скажем, не подготовлены. Я, знаете, вот еще такой вопрос, который я очень много времени... Я наблюдаю за вот этой... опять-таки, за историей создания вашего министерства. Я не понимаю, почему мы говорим... То есть я понимаю, почему мы объединяем вопросы Крыма и Донбасса.
И мы сегодня говорили об этом весь эфир, потому что это оккупация, это одна страна-агрессор. Но почему мы объединяем министерство, которое занимается двумя этими территориями? Крым – особая территория в плане, очень многих планах, кстати. И я вот просто почему? Я хочу закончить. Вот эта идея создания министерства по делам Крыма, отдельного министерства, которое бы курировало, объединяло бы работу по Крыму, в том числе и информационную, в том числе, кстати, и правовую, то есть, которая регулировала бы работу всех других министерств, которые есть, и служб, которые есть в стране. Но я, может быть, несколько, скажем, пессимистичен в этом плане. По той простой причине, что и территории Донецкой и Луганской области, и оккупация Автономной Республики Крым – это территория одной страны. И внутри одной страны не могут быть параллельно два существовать министерства по территориальному признаку. Министерство, занимаясь сегодня, может показаться, что результаты, демонстрирующие министерство сегодня по вопросам Донецкой и Луганской области, они несколько, скажем, существеннее или явнее, или ощутимее. Но я вас уверяю, что в ближайшее время будут происходить определенные вещи, которые будут, скажем, вселять в нас уверенность, что министерство работает не только по вопросам Донецка и Луганска, но и по Крыму в целом. По Крыму просто скандалов меньше. Но Я хочу понять, вы сейчас намекаете на определенные документы, определенные наработки, которые мы скоро увидим? я имею большую надежду на то, что у нас будет в скором времени... Ну, он, во-первых, уже презентован. Это план мероприятий, который называется «По реализации основных принципов государственной внутренней политики по отношению к оккупированным территориям и города Севастополя». Этот план на прошлой неделе был мной презентован в экспертной среде. Сегодня в экспертной среде идет обсуждение и выработка, скажем, альтернативных, дополняющих предложений в этот план. И, скажем, финалом этой всей работы будет принятие постановления Кабинета министров, который будет утверждать этот план мероприятий как общий план для правительства. Я понимаю, мы говорим о реинтеграции, о плане реинтеграции. Я бы сегодня не стал бы обсуждать вопросы и понятия реинтеграции, деоккупации, деинтеграции разных вещей. Потому как мы можем называть что угодно. Главное, чтобы мы, ставя себе задачи определенные, достигали цели. И я знаю, что каждая из этих поставленных задач, она решает определенную проблему, которая приближает нас к той цели, которую мы все, скажем, поставили с самого начала. Это Вы сегодня сказали, восстановление территориальной целостности. Вы сегодня Украины. сказали, что если процесс деоккупации наступит в ближайшее время, у государства должен быть готов соответствующий пакет документов. Это в ближайшее время, это это что-то новое. Я хочу понять. Мы должны, смотрите, мы как государство должны сегодня демонстрировать гражданам Украины, которые проживают на территории оккупированной, должны демонстрировать ту модель, которая наступит, если этот день наступит завтра. То есть люди должны быть готовы к тем правилам игры, которые будут установлены. Люди должны быть готовы к тем, скажем, правовым последствиям, которые возникнут у людей, которые сегодня ведут себя не, скажем, честно по отношению к государству Украины. Ведут себя неправильно, как граждане государства Украины, которые предали, скажем, те клятвы, которые они давали. Речь идет больше всего о людях, которые приступили клятву как госслужащего, так и военнослужащего. Ну, вы говорите сейчас о законе о коллаборации, насколько я понимаю. Но мы его можем назвать как угодно. Но тут же тоже я согласна с вами, что необходимо дать сигнал, что есть преступлением, что преступлением не является. Понимаете, в чем дело? Мы не должны играть, знаете, в такую некую лабораторию Павлова, когда поступает какой-то сигнал, появляется какая-то реакция. Мы должны целенаправленно сделать тот объем работы, который сегодня необходим, целенаправленно работать с информационным полем, которое бы объясняло, почему именно так, и все эти нюансы, которые будут связаны с той или иной нормой закона. И как это будет называться, каким это образом будет внедряться, это уже вопрос, даже не первый и не второй. А то, что эта модель должна существовать, чтобы она была понятна всем,
И тем, кто живет на материковой стороне, и тем, кто выехал из Крыма, и те, кто остаются, к сожалению, под гнетом, скажем, оккупации, эта модель должна понятна быть всем. Вы отслеживаете ситуацию в приграничных с Крымом районах Херсонской области? Ну, у нас есть периодическая информация. Дело в том, что, опять-таки, все социологические исследования показывают, что Херсонская область очень... То есть не совсем понимает, что произошло с Крымом. Что там сильны пророссийские настроения. Поймите правильно, что мы имеем дело с, скажем, не с какой-то африканской страной, которая захватила какую-то территорию и удовлетворила свои аппетиты. Мы имеем дело с государством, в которое проснулись, скажем, комплексы, в которой проснулись имперские амбиции, которые будут раскачивать территорию Украины по всей границе, которая у нас есть. А у нас более 1000 километров, более нескольких тысяч километров общей границы. И это будет касаться не только Херсона, это будет касаться и Харьковской области, и всей той прилегающей к территории, к которой у нас есть общая граница с этой, скажем, недоимперией. Поэтому раскачка... Почему сегодня имени Ханум говорила об обязательном информационном составляющей, о важности этого? Потому как, не ожидая или даже не просчитывая наших каких-то там реакций, наша оппонирующая сторона, она делает свою работу на этом поле, на информационном поприще более качественно, более методично, более профессионально, не жалея ресурсов. Мы не можем сравниться с ресурсами. Но используя даже те ресурсы, мы даже сегодня не используем те ресурсы, которые у нас есть в наявности. Если мы даже с вами проанализируем, скажем, просто один день всех новостных каналов, которые являются популярными у нас, мы увидим ли какой-либо сюжет о Крыме, если это не будет сюжет о захвате или об аресте крымских татар, либо, скажем, о каком-то судебном заседании очередном. Я могу казаться циничным, говоря очередном, да, но картинку, которую показывают наши телеканалы и транслируют ее в Крым, она ничем не отличается от картинки, которую транслируют российские телеканалы в отношении крымских татар в Крыму. Ну, это правда. Ну и кому мы делаем пользу? В чьи ворота мы сейчас будем играть? Получается, что кроме того, что очень плохо, и кроме того, что нет, скажем, больше сюжетов о Крыме, кроме как арест крымских татар, там очень много событий, которые происходят и которые имеют негативную окраску, о которых нужно говорить. Да, сегодня такие технологии, которые, может быть, нам нужно уходить от классики, чтобы свой корпункт существовал и по заданию редактора ездил и собирал какие-то картинки. Просто есть сюжеты и есть, скажем, события, которые можно собрать в видеоряд какой угодно. Это чтобы правда. продемонстрировать, скажем, общую картину, которая изменилась в негативную сторону. Это вопросы и экологии. Это и вопросы, можно перечислять до бесконечности. И образования. Вы знаете, я с вами согласна полностью. О том, что украинские телеканалы дают очень странную картинку. Я прошу прощения, я забыл. Но обязательно мы знаем, какая сегодня погода в Ялте и в Симферополе. Да, это важно. Я просто, знаете, опять-таки, возвращаясь к социологическим исследованиям, меня поразил один момент. В 2014 году там есть исследования социологические, они разбиты и по областям. Так вот, в приграничной в Донецкой и Луганской части, вот приграничной нашей контролируемой территории, 22%, только 22% опрошенных считали, что Крым – украинская территория, которая оккупирована Россией. То есть вот такие были данные в 2014 году. В 2015 этих людей было порядка 70%. У нас там практически на этих приграничных донецких территориях, донецких и луганских, та же история. У нас не было нормального информационного сигнала, у нас та же проблема. Но вот присутствие России, да, близко, изменило колоссально просто позицию жителей Донецкой и Луганской области. Они стали считать, что Крым – оккупированная территория, и что Крым – украинская территория. То есть это год. Мы говорим о том, что когда украинские телеканалы транслируют то, что происходит с крымскими татарами в Крыму,
они фактически дают параллельный сигнал о том, что Россия какую-то определенную группу уничтожает, а в принципе все остальные всем нравится. Я поэтому хочу понять, каким образом мы должны вести государственную политику. Это ведь не только информационная политика, это вообще государственная политика, где, с одной стороны, показывать преступления против народа, то, о чем мы сегодня говорили, дискриминацию по расовому признаку, а с другой стороны, говорить о том, что от Российской империи, если она приходит с танками, уберечься невозможно никому. Ни пророссийским, ни проукраинским, никаким другим жителям территории. Что оккупация есть оккупация. Ну, я просто или вынужден повториться, или вынужден просто Знаете, согласиться. я вот о той позиции министерства, где Крым оккупированная территория, эффективно контролируемая территория. Мы ведь сами даем какие-то сигналы о том, что это две какие-то разные территории. Да, Но нет? это и так и есть. Так и есть. Потому как если мы говорим про Крым и по всем, скажем, международным документам на административную власть осуществляют под флагом Российской Федерации, а Российская Федерация субъект международного права, то понятное дело, что один субъект международного права захватил территорию другого субъекта международного права, каким является Украина. В случае некоторых районах Донецкой и Луганской области этого субъекта нет. Там вообще ничего Если нет. мы сегодня говорить будем об факте оккупации Донецкой и Луганской областей, то мы должны четко себе ответить на вопрос. Оккупирован кем? ДНР, ЛНР? То есть мы фактически должны будем признать статус этих республик? Понятное дело, что понятно, нет. это... Вот, тогда поэтому мы мы должны быть аккуратны с этими всеми нормами и понимать, что если мы сегодня отказываемся от этих территорий, наивно полагать, что это единственный или это тот красный предел Рубикон, к которому стремилась империя, мы не должны легко отказываться от территории. Ну, это безусловно. Я хочу, знаете, еще что попросить, чтобы вы прокомментировали то, что говорил Рифат Чубаров. Он постоянно это говорит о необходимости объединения Крыма и Донбасса в единый, возможно, переговорный формат. То есть нельзя отделять проблему Крыма и проблему Донбасса. Ваше мнение? Но, смотрите, можно по-разному интерпретировать те или иные нормы тех или иных соглашений. Но позиция высшего руководства, которая неоднократно заявляет о том, что вопрос Крыма также в повестке дня, как и вопрос Донецко-Луганска, некоторых районов Донецко-Луганской областей. Что вопрос, и наши все международные партнеры, которые говорят, что без возврата территории не будет какого-то там диалога. То есть я не думаю, вернее, пусть это не будет комментарием Рифата Чубарова, но естественно, что его опыт и его знания в этом плане несравнимы, да? Но мне кажется, что лично у меня есть уверенность, что никто не будет разменивать территорию Крыма ни под каким соусом. Ну, это главное. Да. И никто не ставит под сомнение территориальную целостность Украины, и что территория Крыма – это территория Украины. Это главное. Спасибо большое, Юсуф. Мы продолжим наш марафон. Мы уже завершаем его практически. Не переключайтесь. Сейчас с нами на связи, мне передают, Чингар. Там на сегодняшний момент сейчас находится Ленур Ислямов, вице-президент Всемирного конгресса крымских татар. И... Алло, Ленур, вы слышите нас? Да, слышим вас, слышим. Да, расскажите, пожалуйста, у вас на Чингаре сегодня были свои события, своя хода. Как прошел День крымского сопротивления на Чингаре? Это такой вот выход в таком количестве людей впервые. Там было где-то около 300-500 человек. Мы не считали их. Сегодня впервые был, так скажем, поднят крымско-татарский флаг вместе с державным прапором Украины на нуле. Да, мы вышли, нас человек 20, мы уже вышли на ноль. И прочитали молитву, смотря в сторону Крыма, в надежде на то, что Бог услышит крымских татар и
поможет нам вернуть наш Крым. Впервые был с нами муфтий, которого мы уже выбрали. И это, на самом деле, очень символично, потому что мы действительно сегодня считаем, что очень удачный день, потому что и солнце нам светило, и было относительно не холодно, и народ собрался весь. И мы даже не ожидали, что столько людей приедут и поддержат. Вы в эфире говорили про этот регион сегодня, Херсонской области, я слышал. В принципе, вы недалеки от истины. Но в Херсонской области, я так понимаю, не только про российские настроения, но и про крымские. Это крайне важно. Они хотят порядок, понимаете? Они из тех людей, которые очень долго были под пятой такого человека, как человека не назовешь толком, который любил нагайкой руководить здесь в районе, в Генической области, если взять. И они поэтому, когда стали свободными, и когда вот Воробьев ими управляет демократическим путем, они это не совсем понимают. Им нужно время, чтобы они поняли, что они в свободной стране живут, и нужно самим начать что-то делать, самим активизироваться, а не ждать от депутатов или от кого-то еще каких-то благ. А самим надо делать, начать. Ленур, мы сегодня целый день говорили о Дне крымского сопротивления, и практически в каждой студии, каждый из тех, кто был у нас в гостях, говорил о необходимости именно в этом году принять статус коренного народа и статус крымской автономии, крымско-татарской автономии. О том, что это то, что необходимо сделать немедленно. Я хочу понять, скажите, пожалуйста, вы между собой, там, на Чигаре, просто на пороге Крыма, вы обсуждали сегодня вопрос автономии, вопрос коренного народа как одно из условий деоккупации? Мы говорили на Чингаре, и если вы вот мою речь послушаете, я этому посвятил определенную часть своей речи, потому что есть 17-й год, и в 17-м году уже дальше тянуть, уже 4-й год, это уже просто стыдно. И стыдно в том числе нашим лидерам, потому что наши лидеры сделали очень много для Украины. Они весь народ повернули для того, чтобы весь народ действительно был проукраинский. Весь народ терпит. Я не знаю, что еще должен сделать крымско-татарский народ, чтобы президент этой страны понял, что он должен начать серьезные шаги делать. Я не буду говорить, что он ничего не делает. Я не буду говорить об этом. Я скажу, что это недостаточно. У нас сегодня мы зачитывали в эфире обращение Ахтема Чийгоза. Это, как правильно сказал Ильмир Умеров, каждое слово – это выстрел. И там было сказано, что спустя 3 года откладывать принятие этого решения о крымско-татарской автономии просто преступно. Мы говорили, Ильмир Умеров, так же, как и Ахтем Чийгоз, говорили сегодня о том, как выглядела власть до оккупации, и о том, что, в принципе, отсутствие настоящей государственнической позиции в Крыму стало причиной того, что со всеми нами произошло. Я хотела бы понять, есть ли понимание, вот вы стоите на пороге, вы говорите о том, что вы будете защищать Крым во что бы то ни стало. Фактически, пока мы говорим о принятии резолюции, пока мы говорим о решении международных судов, вы блокируете перешеек. Так вот, скажите мне, что для вас, для людей, которые стоят на пороге Крыма, что для вас крымское сопротивление? Вы знаете, если вы помните, мы в бытность в свое время каждый человек должен быть таким законопослушным и очень таким тихим, спокойным, и должен знать, что есть государственность в стране, есть военные формирования, есть милиция, есть национальная беспека, и все должны знать и понимать, что только эти органы действительно должны справляться с теми вещами, которые происходили в Крыму или вообще происходили там на Донбассе, где-то еще. Мы все это перепробовали. Когда мы выбрались сюда на материк, мы пытались и взывали, и говорили о том, что нужно сделать блокаду, что нужно сделать те вещи, которые необходимы для державы Украины, чтобы быть действительно державой, что говорить, да, действительно, мы та страна, которую стоит уважать. Естественно, столкнувшись с тем, что нас везде слушали, нам жалели,
чиновники нас жалели, говорили, да, действительно, нам многие говорили, ребята, ну забудьте уже про Крым и занимайтесь уже своими делами на материке. Здесь тоже можно жить. Это нас не устроило, потому что мы видели, что за этими словами, которые нам говорили, идет огромный бизнес, который идет с оккупированными территориями. Я сейчас говорю про Крым, в первую очередь. Мы видели, как огромное количество фур, каждый день, около 400 фур только мы остановили в один день, если вы помните. Мы посчитали тогда, это насчитали около там, 400 миллионов торговля шла. Это 40 миллионов в день, там за 10 дней 400 миллионов долларов США. Это торговля с Крымом, это миллиард почти в месяц. Это огромный поток денег. И мало того, российский оккупант это наращивал, он это делал специально, потому что это он, с одной стороны, подкупал, с другой стороны, потом шантажировал тем, что он подкупал, и все. А кто был не согласен, естественно, там ждала уже другая история. Мы вынуждены это сделать, потому что нас таким образом радикализировали, довели до этого состояния, когда законопослушные граждане, которые должны были сидеть дома возле телевизора и смотреть на то, что выступает президент, или выступает парламент, или выступает правительство, нас вынудили бросить все и прийти сюда и самим начать что-то делать в этой стране. Потому что в итоге страдает народ. И тот народ, который там остался, и который не мог сюда выехать, он смотрел на нас и понимал, что действительно, раз мы начали что-то делать, значит, есть будущее у этой страны. Раз основные бенефициары этой страны не безразличны, им не все равно, что будет с полуостровом. Вот что мы сделали. Какой у нас еще был вариант? Варианта второго нам власть не оставила, украинская. И народ Украины поддержал нас, если вы знаете, рейтинги все, которые были, вот все телевизионные каналы их показывали. И до сегодняшнего дня мы благодаря народу Украины здесь находимся. Благодаря, на самом деле, пограничной службе мы сформировали гражданское формирование «Аскер», которое стоит вместе с ними на кордоне, с пограничниками, и не дает возможности тому элементу, коррупционному элементу, который у нас здесь расплодился в огромных количествах, в том числе и в Херсонской области, и по всей Украине, делать то, что на самом деле как делает мышь в сыре, дырку вот эту вот, которая называется на самом деле потеря чести для державы. Вот эту вот потерю чести мы остановили. Мы не вычистили, конечно, до конца там все это дело, но невозможно это было сделать. Но на сегодняшний день она в объемах тех, с которыми можно уже жить, как минимум. Поэтому для нас это дело чести именно, здесь нахождение, дело чести. Нашей крымско-татарской и украинской чести. Ленур, в одном из своих интервью вы сказали фразу «Мы должны вернуть Крым», а дальше можете смешивать нас с землей и называть террористами. Я хочу понять, к кому вы обращались, когда говорили это? Я обращался ко всем небезразличным людям Украины. Я обращался, естественно, к тем людям, которые сейчас захватили Крым. И отчасти обращался к тем чиновникам, которые сидят, в том числе и в аппарате президента, и в правительстве, которые по старинке боятся нас. В своем обращении президент об этом сказал, когда сказал, что мы столько лет, 20 лет с лишним, мы боялись крымских татар. Я даже добавлю, не боялись, а боимся. Это сейчас продолжается. Мы боимся крымских татар. Вы посмотрите, у нас до сих пор на сегодняшний день не решаются те вопросы, которые насущные. Я не говорю там про справку о рождении, я не говорю про паспорта. Мы не резиденты. Вот все мы троем, которые здесь находимся, вот здесь за камерой очень много людей сидят сейчас, патриотов Украины. Мы все не резиденты. У нас статус нерезидента. Народ изгой находится в Крыму, который смотрит на нас, но мы здесь, на материке, в Украине, мы сейчас еще пока не можем сказать, что мы успешные. И мы не успешные. Почему? Потому что нам приходится эту власть двигать. Правда, усилия мы прикладываем уже на самом деле гораздо сильнее, потому что нас больше стало. И власть не может так вот прям за один момент, на самом деле, нас выбрать отсюда и убрать отсюда. Хотя вы уже, наверное, видели, что уже и штурмовали нас, и уже не раз нас штурмовали здесь. Те, кто сейчас делают блокаду Донбасса, они только в самом начале пути. А мы уже видим, как на самом деле власть реагирует на такие вещи. У нас, в отличие от многих патриотов Украины, есть за что бороться генетически. У нас 350 лет было свое государственность, у крымских татар. Это Украина 50 лет почти, 25 лет независимости. Мы 350 лет находились в своей государственности. У нас Крымское ханство было 350 лет. Мы та настоящая скрепа, не эфемерная какая-то, а настоящая скрепа, которая скрепляет материк с полуостровом. Весь крымско-татарский народ, 99,9% сейчас с материковой Украины. 99,9%. Это благодаря усилиям Мустафы Джемилева,
Чубарова, Меджлиса, тех людей, которые сейчас сидят в тюрьме. Ахтема Чигоза. Он 2 года сидит с лишним в тюрьме. А мы до сих пор еще не приняли тех законов, о которых говорили, что вот так примем сейчас 2 секунды, как бы там все сделаем. Ничего подобного. Все это тянется. Ришат Аметов. Что этому же человеку надо? Все, он уже прахом лежит в земле. Что стоит дать ему Героя Украины? Вот сейчас в Крыму сейчас нас смотрят. И они точно сейчас, сидя на диванах, понимают, о чем я говорю. Это не Ришату Аметову надо. Это надо всем крымским татарам. Если мне кто-нибудь когда-нибудь сказал, вы знаете, Ларис, когда-нибудь кто-то мне сказал, что я собственными глазами увижу то, что нам преподавали в истории, то, что нам говорили даже с телеканала АТР, когда говорили, что крымским татарам во Вторую мировую войну не давали ордена. Там, где, помните, где командир части говорил, писал, там, я считаю, вот Сулейманов, Бекир заслуживает ордена Героя Советского Союза, или там. Сверху писали командиры уже теперь больше такие главного штаба. Они писали, достаточно звезды Великой Отечественной войны или Красного Знамени. То есть Героя Советского Союза на Красную Знамень перевалили. Или вообще говорили, как бы там, не считаем неуместным сейчас этот вопрос. Все, закрывали тему. Мы сейчас находимся в ситуации, когда те ребята, крымские татары, которые находятся в АТО, на материковой Украине, в которой подтримывают крымских татар со всех телеканалов, сейчас имени Джипар была просто вот идеально в формате того, что делает власть относительно крымских татар. Везде все хорошо. Спите прекрасные маркизы. Ни одного награждения нет до сих пор еще того, которое они заслуживают. У людей по 13-15 выходов на линию фронта, в тыл врага, ни одной награды. Это, пожалуйста, вот Инвер здесь сидит. Иса Акаев. Огромное количество людей. Почему? Хотите, объясню почему. Вот крымские татары сейчас сидя, они поймут. Пусть некоторые люди в Меджлисе будут говорить, что не надо было эту тему выносить. Я сейчас скажу почему. Потому что как? Помните, как во Вторую мировую войну, почему не давали ордена и медали крымским татарам? Заслуженно. Потому что говорили, вы что хотите, чтобы завтра герои появились у крымских татар? Чтобы у крымских татар были какие-то лидеры, которые уже официально, легитимно будут вещать от лица крымских татар? Ни в коем случае. Держали нас, если вы помните, в 16 номере. Детей в садик не брали, в школу не брали. Я об этом сегодня говорил. Вот Новоалексеевка здесь сегодня вспоминали. Выдергивали посевы, которые сажали крымские татары. То есть крымские татары сажали, а на следующий день приходили, нет посевов. За ночь формировались люди, которые выдергивали все посевы, чтобы, не дай бог, на ноги не встал крымско-татарский народ. Это происходило вот в УССР. Это было в ту Украину, которую мы сейчас забыли и говорим сейчас. Мы об этом не будем вспоминать. Но мы не будем вспоминать только тогда, когда действительно увидим, что реальные шаги есть. Реальные шаги власть делает. Реальные шаги, которые действительно укрепляют и скрепляют полуостров с материком. А не фейковые министерства и не фейковые дела, которые говорят, что мы вас поддержим, ждите, товарищи, все будет впереди. И у вас будет все хорошо. Мы видим, что мы до сих пор нелегитимны еще на материке. Мы еще не граждане этой страны полноценные. Вот это я вам хотел сказать. И поэтому я пожелал президенту от лица крымско-татарской общественности, которая здесь сегодня собиралась, и украинской общественности, чтобы он решил быстро эти вопросы. А не подвешал, как у нас обычно бывает, в воздухе эти шары, которые неизвестно куда на чью голову упадут. Ленур, я крайне благодарна вам за то, что вы сказали, потому что вы один из немногих, кто говорит это. Говорит это прямо, не боясь о том, что пока мы сегодня боремся против дискриминации крымских татар российской властью, крымские татары остаются дискриминированными в Украине. И это просто омерзительно, потому что абсолютно непонятно, как народу добиться своих прав, выходить к аппарату президента, как это было в 1987 году, идти в тюрьмы еще раз, заниматься диссидентскими движениями. То есть это действительно крайне важно. Я просто хочу сказать вам, что вы ведь обратили внимание, когда вы говорили, гораздо мягче, но говорили на телеканале 1+1, вы доносили это до украинской аудитории. Украинцы, простые украинцы, у вас было 100% поддержки. Это ведь крайне показательно. Есть власть, есть народ. Это то, о чем сегодня говорил Ахтем Чийгоз. Это разные вещи. Я хочу спросить вас, что конкретно вы хотели бы
увидеть, вот именно вы, хотели бы увидеть, как реализованная позиция, не декларативная, а именно реализованная позиция Украины, украинского государства, украинских чиновников по отношению к крымским татарам вот в этом году? Спасибо за вопрос, Ларис. Я об этом говорил сегодня на митинге, на той ходе, которую мы планировали. Я хочу, чтобы мы официально стали в Верховной Раде, Верховная Рада проголосовала Украину за то, что мы коренной народ Крыма. Я хочу, чтобы был принят закон о крымско-татарской национально-территориальной автономии в составе Украины. Я хочу, чтобы были слушания об этом. Я хочу, чтобы власть объяснила, почему в этом законе, который сейчас предусматривается, по 33% всего квота всем народам, которые проживают в Крыму. Это русские, украинские, крымско-татарские. То есть я хочу, чтобы власть объяснила, почему именно в такой форме должен быть закон. Я понимаю, что это все непросто. То есть, получается, мы, значит, тогда, когда вернемся в Крым, мы будем с теми людьми, которые будут завезены с России, то есть и будем давать им право голоса тоже. Я пока это не понимаю. Я хочу, чтобы это было понятно, в этом году решено. Я хочу, чтобы Ришату Аметову и тем героям, которые погибли в Крыму, дали достойную оценку. Я хочу, чтобы Ришату Аметову дали Героя Украины. Я хочу, чтобы семьи политзаключенных не нуждались сейчас в деньгах, чтобы они были достаточно, чтобы они были кормили семьи, пока их мужья сидят в тюрьме. Я хочу, чтобы семья Ахтема Чийгоза настолько сейчас носилась на руках, и Мустафы Дегельменджи, и Али Асанова, настолько носилась на руках власти Украины, и в том числе мировым сообществом, потому что эти люди, находясь в тюрьме, находясь вот на той позиции, в которой они находятся, они нам на самом деле сохраняют нашу честь и наше достоинство, не на словах. Это на материке можно об этом говорить. Попробуйте в тюрьме посидеть хотя бы неделю. Не говорю уже про год. Попробуйте собственного ребенка не видеть годами, собственного отца не трогать за руку, не гладить руку собственной жены. Вы попробуйте год хотя бы это сделать, не говоря уже там про 2 года. Попробуйте поговорить с ФСБшниками, которые с вами общаются, там, которые пытают, с этим давлением, которое они оказывают постоянно. Вы даже представить себе не можете, сколько стоит напряжение сил этим людям держать эту проукраинскую позицию. А мы здесь молчим. Украинская власть меняет 100 политзаключенных граждан Украины. Ни одного крымского татарина нет. Мы здесь говорим через АТР, говорим через другие телеканалы, что Украина, подтримываем вас, все такое прочее. 100 человек меняет. Ни одного крымского татарина нет. Это о чем говорит? До сих пор еще материковой Украине навязывает ФСБ, как менять заключенных, как менять политзаключенных. То есть нет ни одного крымского татарина. И вроде бы вся Украина, конечно, думает, ну, в принципе, поменяли же 100 человек, да. Но только одна важная есть вещь. Если президент Украины говорит, что он крымский татарин, он же сказал в эфире, что он крымский татарин в 2014 году. Он должен был сказать, а где мой народ? Я же тоже крымский татарин. Почему ни одного, ни Бекира, ни Сирана, ни Чийгоза нет? Почему? Ни Мустафы. А если вы не хотите нам отдавать крымских татар, тогда мы других украинцев тоже брать не будем. Никого. И вся Украина это поддержит. Потому что если мы говорим, что мы действительно граждане этой страны, и действительно это наша держава, мать наша получается в этом вопросе. И действительно мы молимся Богу, который над головами, и христиане, и мусульмане, одному Богу молимся. У нас авраамическая религия. То почему тогда эта держава делит нас по национальному признаку? Почему идет на поводу у России, у оккупанта и меняет без одного крымского татарина? Я считаю, что это ошибка президента. Потому что все, что хорошо, меня так учили в стране и вообще в предприятии, где бы ни было. Это значит, все хорошо работали. А когда плохо, виноват глава предприятия, в данном случае президент. Поэтому президент должен собрать всех нас, собрать, может быть, если он не хочет видеть и слышать тех, кто говорят так резко правду, пусть соберет Мустафу Джемилева и Рифата Чубарова, пусть соберет членов Меджлиса. Раньше был совет старейшин при президенте Украины. Пусть соберет и послушает всех. А дальше пусть протокольная служба запишет все вопросы, которые накопились у ребят. И пусть они скажут им все как есть. И пусть каждый вопрос поставит тайминг, пусть поставит, что этот вопрос решится в такое-то время, этот вопрос такой-то, это такой-то. Мы его опрелюдим, этот вопрос, потому что сейчас время глобализации, время информации сейчас. Мы можем говорить о том, что мы это все можем озвучить.
и опубликовать. Больше всего оккупант российский боится нашей открытости и нашей прозрачности и нашей честности. Пока на сегодняшний день в Украине этим похвастаться нельзя. Пока в Украине все идет договорниками, под столами, под какими-то сусеками и какими-то другими темными кабинетами. Открытой политики по отношению к оккупированным территориям нет. Вот это я хотел сказать. Спасибо большое. Мы должны заканчивать свой марафон. Вот такой был наш день. Вот такой был день крымского сопротивления. Сегодня целый день в эфире. Здесь были разные гости. Абсолютно разные. Здесь были военные, которые искренне признавали, что до того, как они увидели оккупантов, своих вчерашних соседей, друзей, с оружием в руках у своих частей, в детских садах у своих детей, они вообще не понимали, кто враг, кто друг. Мы слышали, как люди выражали поддержку крымско-татарскому народу. Мы слышали, как абсолютно разные люди. Это и адвокат Полозов, это и военный Никифоров, это и крымские татары, это были разные люди, все говорили одно и то же. Тот же Вахтанг Кипиани, это разные люди, они говорили одно и то же. Крымско-татарская автономия, крымско-татарские названия. Крым – это крымско-татарский народ. 3 года крымского сопротивления. Это были тяжелые 3 года. Мы стали говорить резче с президентом, с властью. У нас больше нет сил мириться с двуличием. Мы больше не хотим слышать декларации. Мы хотим действий. Сегодня в этом марафоне по прошествии 3 лет было сказано главное. Без статуса коренного народа, без статуса восстановления, именно восстановления крымско-татарской автономии, украинского Крыма быть не может. Свободного Крыма быть не может. Я прощаюсь с вами. Я благодарю всех вас, кто был с нами рядом в этот день. Всего хорошего. Встретимся в свободном Крыму. У родителей Айше Фазыловой 15 лет не было детей. Настоящим счастьем для Дилявера и Абибе Фазыловых стало появление в семье приемной дочери. Маленькую Айше они удочерили еще в грудном возрасте. У девочки был врожденный вывих тазобедренного сустава на одной стороне и подвывих на другой.